А сегодня третина всей еды світу, которая предназначена для выживания иденносмитных на смітник. Это официальные подрахунки ООН. И наши журналисты з'ясували, в Украине теж выкидают тонны продуктов. Переполненные продуктами магазины – это первая причина того, что часть еды оказывается на помойке. А вторая – хорошая память. По крайней мере, так считают эксперты. З одного боку, в нас є надлишок пропозиції, і споживач може обирати і купує більше ніж йому потрібно. З іншого боку, споживач боїться, що десь там вся продукція зникне. Він пам'ятає порожні полиці, і відповідно він на підсвідомості купує більше ніж потрібно для нього і для його родини. Знакомьтесь, это Юлия. Она никогда и ничего не покупает в магазине. Свой день женщина начинает у мусорного контейнера. Уверена, при таком изобилии еды, которую выбрасывают, грех идти в магазин. Вот смотрите, лайм. Вин стоит сколько дорого. Правильно? Помидорчики свеженькие, вот. Мягенький хлеб с чесночком, закваска пожалуйста, ну, вот все, что хочет. Огурчики, петрушка с вот. Это все выкидывает. К тому же мусорные контейнеры активно наполняют рынки, магазины и рестораны. Даже приблизительная оценка количества выброшенной еды поражает. Только в Киеве каждый день выбрасывается ориентировочно 8 тонн продуктов. В месяц это больше 240 тонн. И это только недоеденная или испортившаяся еда из ресторанов столицы. То есть лишь малая часть того, что оказывается в мусорных баках. Продукты, которые выбрасываются каждый месяц, можно накормить 120, от 120 до 140 тысяч человек. На Западе существуют общества, члены которых называют себя фриганами. Они принципиально не покупают продукты, а находят их на мусорках. И таким образом выступают против бездумного приобретения ненужной еды. В Украине фриганов не так уж и много. У нас выброшенной едой питаются в основном бездомные. Но и они от разнообразия продуктов на своем столе приходят в восторг.